Так, всем привет! Это вторая часть, короче, злая кухня. И у нас свинка это опять пришла. Ну, это не гость будет сегодняшний. Она пришла сказать, что она обнаружила еду вкусную. Ну, это наша еда. Вот, она такая ерундинская сказала. Она, ну, она сказала, что ей очень понравилось. Ну, вот, такая вот у нас еда. Это ее еда, вот она. Всем привет. Ну, я буду, короче, не следить за вашей комнатой. И я пошла. Ну, и эту еду слюнявую мы убираем, конечно, в сторону. И встречаем нашего пер... ну, второго гостя сегодня. Здравствуйте. Ну, как тебя зовут? Сколько тебе лет? Стейси, Стейси. лет. Здравствуйте, меня зовут Стейси, мне 18 лет. Ну хорошо, идите, идите. Короче, вот у нас студия какая была, такая и осталась, ничего не изменилось. Все валяется вокруг, но, но, но это ничего страшного. Мы, мы берем нашу прошлогоднюю, короче такую вот, с эту, ну короче я в вот такую вот берем. А она прилипающая. Короче, берем нашу мешалку, которую я сейчас потеряла и не могу найти, но я ее уже нашла. Она оставалась в краске. И мы эту всю ерундень пытаемся как-то убрать, потому что все-таки этот гость заплатит нам много денег. И она сказала сделать еду нормальную. И она еще не сказала, что она не любит. Гость, идите сюда. А? Что вы не любите? Я не люблю что связано с красным цветом. Окей, мы вас поняли, до свидания. И она не любит красный цвет. Ну и то, что связано с красным цветом. Связано красное яблоко с красным цветом. Сейчас я схожу в магаз, куплю красное яблоко, красный помидор и вернусь. Короче, до свидания. Всем снова привет! И я не нашла красного помидора, не стала бегать по всем магазинам. Купила два красных яблока. Эти два, извините, что я падаю со стула. Ну ладно. Эти два красных яблока мы сейчас до... должны обмакать в муке. И сейчас я насыплю муку. Как бы не рассыпать это все. Короче, сейчас мы это все... Короче, вот у меня уже все убрано. И я решила, что это будет не злая кухня, а просто будет кухня. Ну, она немножко будет злая, но... Раз уж мы взяли красный. Ну, в общем, обмакаем это всю муке. И вс ⁇ муке, я паду со стульев. Ну, вот первое яблочко. Она не злая, но немножко. Мы обязательно будем использовать то, что она не любит. А это называется злая. Ну, вот, у нас еще тарелочка. И ложим мы туда свои яблоки. Упс. Сейчас я возьму свою мешалку. Да, я опять ее потеряла. Ну, в общем, пофиг. В принципе, пофиг. Короче, я сейчас э, возьму новую и приду. Короче, вот нам привезли новую, и, короче, мешалку. И сейчас мы возьмем нашу воду и опять будем делать тесто. У нас все связано с тестом. Так, вот воду наливаем. Вы скоро? Мы скоро. Только, пожалуйста, не уходите. А? У нас последнее видео. Я скоро. Угу, да. У нас больше получилось этой. Блин, как сказать. Ой, блин, сейчас я приду. Короче, вот у нас всю готово почти. И сейчас мы эту тесто. Немножко еще муки туда добавим. Муки, муки, муки. А, блин, у нас все прилипло. Нам нужна мука. У нас из студии забрали муку. Как так можно? Дайте нам муку. А, у меня все прилипло. Короче, ладно, сейчас я добавлю. Короче, вот у нас тесто вот такое вот. И мы уберем нашу старую мешалочку. Вот эту вот мешалочку. И все, уберем всю муку на пол. Это я. Короче, теперь мы вот это вот средство превращаем в лепу. Ну, в лепешку. Наша, наша посетительница уже, наверное, устала просто ждать. и сделали. Вот, сделали. Все, иди, давай. Мы красные яблоки. А, я красное яблоко. Я красное яблоко. Вот представьте. С вами разговаривает красное яблоко. Вот это вот. Я это красное. Вот это вот и, Элизабет, которая с вами сейчас готовит. Это красное яблоко. Ну, я вот. Я красное яблоко и, и, и я готовлю своих друзей красных яблок. Ну короче, сейчас мы. О, это ужас. Да, мне не хватает теста. Очень мало теста. Ну окей, сейчас мы это вывалим. А в мучке? Короче, вот у нас получился тортик. Вот такой тортик. И сейчас мы его заедем. Как у нас при, принято в студии добавлять туда краску. Добавляем туда красочку. Скажем, что это... Ну, она не любит, конечно, красное, но мы это все сейчас залепим, поэтому это не будет забедно. Это красная красочка. Обычная красная красочка. Ч она там сидит, пьет? И кто-то да. А, там же этот ходит. Как сказать? Наш этот режиссер, который режиссирует наше видео, который. Ну, короче, короче, меня снимают плохо. Но хорошо то, что не считается камера. Это мое четвертое видео, поэтому не судите строго, что это плохое видео. У меня, короче, потом будет нормальное видео. Ну, в общем, мне вот так получилось. И это просто такое тесто. Оно очень вкусное. И оно реально вкусное, вот это тесто. Вот это, которое мы сейчас приготовим. Это реально вкусное тесто. Которую мы сейчас приготовим. Тесто ну, вкусное. И кстати, мы уже второй раз даем неваренное тесто нашим посетителям. И наша посетительница может э -э пробовать. Но ну, сейчас мы ей утащим туда все это говно. Сейчас, стойте, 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 стойте. Продюсер еще. Ой, точнее. Короче, наш этот режиссер, короче, съемщик, который снимает, еще не пришел. И наша гостья тоже еще не притащилась на нашу студию. И чё, здравствуйте! здравствуйте. Почему? почему красное тесто? И почему оно сырое? Оно не сырое. Сырое. Нет. Но почему тогда оно красное? Короче. Либо сейчас вы жрете, либо сейчас вас экрана уводит и все ваши деньги не отдает. Либо вы жрете, либо я пошел. Ну, окей. Короче. Девушка! Стейси, точнее. Как у вас там? Что? Короче. Сейчас мы переварим вам еду. Нет уж.